Если кто-нибудь ест, это значит кого-то едят. Пасторальные сны, пасторально бесцветные и вялы, в непроглядную ночь даже волку не выгонит страх. Но грядут пастухи, изгоняют баранов в отары и уводят пастись и плодиться на тучных лугах. И, почувствовав твердь под ногами в отсутствии суши, обретают судьбу и чужим оставляют дела, и идут по воде, и спасают бессмертные души, почему-то не вспомнив пробренные наши тела. Он живет одинокий и пьян на заброшенной старой планете, там, где сны прорастают бурьяном и взрослеют соседские дети, там, где любят беспечную глупость, невзирая на черную зависть, где былое описано скупо, он не в силах былое исправить. Там, где подлость достойна великих, там, где ложь — это ложь во спасение, там, где даже восторженность крика заставляет упасть на колени, там, где злая бессмысленность правды заменила уныние плена, где лучины горят, как лампады, освещая безликие стены. Он живет одинокий и пьяный на заброшенной серой планете, там, где сны прорастают бурьяном и стареют соседские дети. Он живет, не пытаясь отречься и уже не надеясь на Бога, за спиной неизменная вечность, впереди, как в стакане, немного. Несколько лет назад, уже даже не несколько, уже 6-7 лет, получается, назад ушел из жизни Владимир Ландсберг, один из основоположников авторской песни, классик, с которым я был знаком, к счастью. Все с детства знают, многие, во всяком случае, знают его песни, «Алые паруса» его, «В той бухте, где отважный Грей нашел свою соль», его «Зеленый поезд», «Пора в дорогу, старина», хотя обычно никто не знает, чьи это песни. Вот следующая песня посвящается Владимиру Ландсбергу. И стихотворение, в общем-то, тоже. Видно, время настало за все уплатить по счетам и за каждое слово принять воздаяние старицей. Если хватит души, чтоб по этим счетам расплатиться, значит, что-то останется вам. Если что-то останется, значит, останется вам. Если кто-то живет в этом городе недостижимом, если будут свидетели, и да не будут судимы, и воздастся же им, и воздастся им всем по словам. Так воздастся ему, пусть воздастся ему по словам, пусть он в лету войдет, в ледяную забвенную лету, но на том берегу пусть не будет забвенья поэту. Если что-то останется, что-то останется нам. Куда, скажи, мой друг, умчались времена, когда шагали мы в одном строю? Но я еще вернусь, ты все рассудишь сам, ты только не забудь мечту свою. Но я еще вернусь, ты все рассудишь сам, ты только не забудь мечту свою. И пусть я не пою
в угоду господам и на потеху черни не пою. Но я еще вернусь, ты все увидишь сам, ты только сохрани мечту свою. Но я еще вернусь, ты все увидишь сам, ты только сохрани мечту свою. Пусть пыль чужих дорог белеет на висках, и жизнь, увы, прошла в чужом краю. Ты только не забудь о песнях и стихах, ты только не предай мечту свою. Ты только не забудь о песнях и стихах, ты только не предай мечту свою. Пусть жил не в нищете, но по чужим домам, и только то скопил, о чем пою. Но я еще вернусь и все тебе отдам, ты только не теряй мечту свою. Но я еще вернусь, ты все увидишь сам, ты только не предай мечту свою, ты только не предай. И завершить песенное, во всяком случае, выступление я хочу песней не своей, песней смоленского барда Марины Ливановой. Она написана, эта песня была в 80-е годы. На мой взгляд, она до сих пор актуальна и, наверное, будет актуальна всегда. Что осталось от нашей любви? Только привкус потери. Там, где раньше болела, теперь завелась пустота. Я шепчу обреченно, не верю, не верю, не верю, и смотрю в белизну безразлично пустого листа. Как тебя называть, я не знал, да и важно ли это, ты сменила десятки имен за века и века. Ты давала избранникам видеть иные рассветы, на плече у поэта твоя возлежала рука. И теперь я прошу, и теперь я молю об отсрочке, ну вернись же, вернись, мне привычна твоя красота. Я сжимаю перо, но ни буквы, ни слова, ни строчки, только мертвая гладь беспощадно пустого листа. Репетиций не надо, их кончился срок. Песня ждет на листке из блокнота. До упора на сердце затянут колок, чтобы услышать фальшивую ноту. Как уже надоело твердить без конца в честь гитары привычные годы. Расчехлите зажатые ваши сердца, песня выпустит их на свободу. Мчатся кони под берег обрывистый, песни сердце на вылет пронзив. Никакая гитара не вывезет, если нечего ей вывозить. Никакая гитара не вывезет, если нечего ей вывозить. Километры истертых, натруженных лент и посмертных пластинок звучание. Поколение первых, сказавшее «нет» тем, кого приучили к молчанию. Здравствуй, каждый мой прожитый день без вранья, как мучительны эти уроки. Все труднее и реже даются друзья, так же, как настоящие строки. Мчатся кони под берег обрывистый, песни сердце на вылет пронзив. Никакая гитара не вывезет, если нечего ей вывозить. А кого мы сегодня в дорогу берем, чтоб струна не могла разорваться? Тех, кто к жизни пожизненно приговорен по законам лицейского братства. Чем сегодня оплачена песня твоя, что сказать мы готовы друг другу? Только стоит ли за руки браться, друзья, просто ради гитары по кругу? Мчатся кони под берег обрывистый, песни сердце на вылет пронзив. Никакая гитара не вывезет, если нечего ей вывозить. Никакая гитара не вывезет, если нечего ей вывозить. Спасибо. Ну и теперь просто стихи. У меня есть такой цикл стихов, он называется «Слово о книге». Вот несколько стихотворений из этого цикла.
«Стена плача» называется стихотворение. Ты плачешь о прошедших временах, о временах, что тяжелее ртути, о том, что мир стоит на перепутье, а твой народ запутался в словах. Ты плачешь, так поплачь же за меня, в смятенье слов выплевывая горе, пусть на чумном пожизненном подворье взметнется ветер прямо из огня, и пусть золой засыплет колею, в которой жизнь скользит неумолимо, а те дороги, что выводят к Риму, пускай назад из Рима уведут. Туда, где место есть для беглецов, где воздух от туманов серебрится, где над безумной воющей волчицей луна склоняет мутное лицо, туда, где смех не прозвучит, как стон, туда, где память вырвется из плена, а времена всегда обыкновенны, как смерть обыкновенна для времен. А он спешил из дальних Палестин до наших третьих, пятых, сотых Римов. Он даже знал, что нам необходимо, и так желал спасение принести. И он пришел и молвил: «Хорошо, но было рано все». Все было поздно, и он с тоскою посмотрел на звезды, но даже там спасенных не нашел, где муж ее. А где его жена, и кто им сторож каждое мгновенье? Он даже свет зажег во искупление, а стал не свет, но стала полутьма. А он спешил из дальних Палестин до наших третьих, пятых, сотых Римов. Ветра и годы проносились мимо, и дар спасения разметал Хамсин. Ветра и годы, только их кляну, не ради них он отчий дом оставил. Ты умер, Каин, как же брат твой, Авель? Да, ты не сторож брату своему. Спасибо. Уважаемые друзья, вот полтора часа и прошли. Дождь не начался. Это радует. У нас получился первый такой концерт. Всех пригласили, все согласились. Получилась вот такая сборная команда. Она была очень разная. Очень разная. И, наверное, что-то для кого-то было неожиданным. Что-то ближе к сердцу, что-то дальше от сердца. Но сейчас я хочу в заключение вот этого нашего общения вернуться совсем в детство. 76-й год. Был такой выдающийся советский русский поэт Андрей Вознесенский. И в то время, когда невозможно было говорить вообще ничего и писать вообще ни о чем, потому что ничто не могло выйти в свет, он научился писать о самом главном, и это печаталось, и это читалось, и все понимали, что это правда. И на этом очень многое держалось, потому что слово сказанное поддерживает людей. В 1976 году Вознесенский написал одно из самых выдающихся своих стихотворений, которое, я уверен, останется на века, хотя это трудно говорить о литературе, но я в этом уверен. Это «Ностальгия по-настоящему». Это стихотворение, в котором была высказана боль и мечта и вера миллионов людей, которые услышали Вознесенского, и многим стало легче. Я надеюсь, что я его не забыл, но если забуду, я подсмотрю. Я не знаю, как остальные, но я чувствую жесточайшую, не по прошлому, ностальгию. Ностальгию по-настоящему. Будто послушник хочет к Господу, ну а доступ лишь к настоятелю. Так и я умоляю доступа без посредников к настоящему. Будто сделал я что-то чуждое, или даже не я, другие. Упаду на поляну, чувствую по живой земле ностальгию. Нас с тобою ничто не расколет. Но когда тебя обнимаю, обнимаю с такой тоскою, словно кто тебя отнимает. Одиночество не искупит в сад распахнутая столярка.
Я тоскую не по искусству, задыхаюсь по-настоящему, когда слышу тирады подленькие оступившегося товарища. Я ищу неподобья подлинника, по нему грущу настоящему. Все из пластика, даже рубище. Надоело жить очерково. Нас с тобою не будет в будущем, а церковка. И когда мне хохочет в рожу идиотствующая мафия, говорю, идиоты в прошлом, в настоящем рост понимания. Хлещет черная вода из крана, хлещет рыжая, настоявшаяся, хлещет ржавая вода из крана. Я дождусь, пойдет настоящая. Спасибо.